Я советую прямо сейчас вам понизить планку своих ожиданий, вот, чтобы потом не было претензий. <свят> Итак, эпиграф. Я попаду в ад, и в аду меня будут любить все женщины, но как друга. Привет, меня зовут Антон, и я довольно закрепощен, застенчив, но, знаете, со временем все меньше вещей меня смущает. Ну, то есть они вызывают у меня стыд, но не смущают. Например, меня не смущает мастурбация. Я как-то видел эксгибециониста и понял, что это меня не смущает. А когда я его увидел, у меня реально встал вопрос, на улице же холодно, что ты стоишь? Но на самом деле я испытал грандиозное чувство, когда смотрел на эксгибециониста, я испытал чувство такой маленькой победы. Я сейчас в нравственной победе. Вот. И вообще парни больше подвержены чувству стыда, нежели девушки, потому что, ну вот, не знаю, парни, они такие часто переживают по поводу как они облажались, облажались на улице с хулиганами. Вот. А в чем секрет? То есть хулиганы, они задают вопросы. Вот. Причем из разряда. Иди сюда, ты что не слышишь? Эй, эй, ты как, ты как тебя зовут? Ты вообще с какого района? Заметили, да? И заметили, что им не важны ваши ответы. То есть, как бы остроумно и быстро вы не отвечали, вы все равно схватываете по лицу. Поверьте этому лицу. У меня большой опыт. Так вот. Секрет прост. Не нужно отвечать на эти вопросы, надо задавать свои. Причем не важно, какие это будут вопросы, вам нужно просто повторять интонацию. Например, ты что куришь? Как звали Пушкина? Какая площадь треугольника? Все, вот. Чувство стыда зачастую мешает вам как-то раскрепоститься, раскрыть весь свой потенциал, попробовать в этой жизни все, попробовать землю на вкус, попробовать засадить марска на плей, попробовать засадить и снять это на видеокамеру. Вот. А, кстати, про видео а, я как-то пригласил к себе домой девушку посмотреть ту самую видеокассету. Я разволновался, естественно, перепутал кассету и поставил Тому Джерри. Самое интересное, что секс все равно у нас был. Знаете, вообще, я много говорил о сексе. Одна моя подруга, знакомая, сказала мне, что «Антон, секс — это тебе не к лицу». Ну, давайте кое-что проясним. Секс никому не к лицу. Никто не фотоет себя в разных позах и не выкладывает это во ВКонтакт, чтобы потом по голосованию узнать, какая же поза ему к лицу. Во-вторых, в школе я проводил сексуальный эксперимент. Школе. Он состоял в том, чтобы не заниматься сексом ни с кем, несмотря на все мои усилия. Но Бог с ним, с сексом. После секса наступает такой этап отношений, который называется бутовуха. Вот. И в бутовухе очень много напряженности. Ну вот, например, э, все вообще эти беды идут откуда? Из семьи своей. Это воспитание родителей. Вот. Э, например, родители учат своих мальчиков, вы знаете, нельзя бить девочек. Я с этим соглашался, но вы не поверите, насколько я был мудрым, когда был мелким. Я говорю своим мимо, мам, я никогда не ударю девочку. Просто так. Вот. И как-то моя девушка попросила меня с ней выпустить пар, помочь ей выпустить пары и побоксировать. А я всегда был уверен, что с девушками нужно вести себя как с равными. А, ну, это моя бывшая девушка, и дело вовсе не в сломанном носе ужасном перекошенном лице. А, просто было много чего другого. Например, смс-ки. Серьезно, она была настолько ими увлечена, что она могла ночью перед сном часами проводить. И реально обратить было на себя ее внимание, только отправив ей «Подвинься, у тебя же там столько места на кровати отправить». вот приходила, «Привет, а да это кто? <реклама> цветы». Я как-то, ну, у нас с ней здорово все складывалось, я романтичный парень, шел домой, купил цветы, прихожу из порога, «Я люблю тебя». Что может пойти не так, верно? «Я люблю тебя». «Чего?» «Я люблю тебя». И она, не поверите, что она спросила, «А почему?» То есть застала меня врасплох. А, и я такой реально стушевался и э, стал перечитать все качества, за которые я люблю. А, ну, ты милая, и у тебя лицо, как у других нормальных людей, даже больше... Неважно, вот цветы. А, тюльпаны. Ты знаешь, что я не могу терпеть тюльпаны? Да, я это знаю, но я откуда знал, что именно это тюльпаны? Если у меня есть жало и мохнатая попка, это не значит, что пчела разбирается в и разбирает цвета. Я не мужик, не разбирается в цветах. Незадолго до расставания она мне сказала, что я плохой слушатель. Хороший я слушатель, но ведь когда слушаешь, не обязательно смотреть на человека, ведь ты слушаешь не глазами, ты слушаешь ушами. Глазами ты смотришь ролики на YouTube. И я очень внимательно слушаю, это кажется, что я сплю. Но последней каплей стала следующая, она мне сказала, что я испортил день рождения. Как я мог что-то испортить, если я там не был? Ну и вот. Какой из этого следует вывод? Чтобы понять женщину, нужно думать случайной мысли. И вот реально у вас перед вами дилемма. Будь рациональным или не одиноким. Вот. Но это все философия и так далее. Напоследок я вам расскажу историю про одного моего друга. Назовем его Олег, и он гей. Парни, можете расслабить попы, сегодня он не здесь. Вот, а, вот как-то у нас с ним типа отношений, знаете, друзья не разли плохо. И вот как-то мы собрались в компании, пошли в бар, сидим. Олег немного боддал и стал жаловаться на его парня. Тут из-за соседнего столика встает, такой и подходит к Олегу и говорит, ты че, медик, ну-ка пошли, будем. А, вы должны кое-что узнать об Олеге. Он, не скажу, каким он спортом занимается, но он выглядит мужественнее многих натуралов и без проблем. А они пошли. Мы остаемся внутри с компанией того чувака, чтобы никто не помешал их разговору. Так вот, они вернулись с разбитыми счастливыми лицами и до сих пор вместе. Но самая соль этой истории не в этом. Я подошел к этому парню и спросил, слушай, а как ты его перетянул на свою голубую сторону? Он же был нормальным парнем. На что мне Олег отвечает. Он говорит, вообще я могу доказать, что любой парень, он латентный гей. Я ему сказал, да я перекрашиваюсь, если ты хоть на секундочку меня убедишь, что возможно я тоже латентный гей. Спасибо за внимание.